Неспешно прощалось еще одно лето. И зелень травы становилась желтее. Уже не пойдем мы купаться на речку. И ночь незаметно вдруг стала длиннее. Но осень не веет ни скукой, ни грустью, а лишь перекрасит привычный всем вид. То красным заденет, то золото впустит, или багряным на всех удивит. И листья горят, как закаты над лесом, с собой накрывают коренья, как плед. А в небе видны перелетные птицы, весной они с юга приносят привет. Так же, как птицы, душа хочет в небо, весь мир посмотреть в золотистых тонах, взглянуть на пещеры, долины, равнины, и как укрывается солнце в горах. Необыкновенно сверкают вершины великих шиханов, скал и хребтов, и то, что казалось нам недостижимым, осенью манит на путь храбрецов. Вокруг столько радости, красок и чуда. Природа связалась с тобой и со мной. И каждому дарит знакомое чувство, как будто мы все вернулись домой.